привет, мы на канале Пранк ЧИХАЕМ. Итак, сейчас мы собираемся снять пранк. Мы будем... Наш микс вы не видите. Ну, мы тут, короче, возьмем. Итак, первое... 1 будет Юля. Мы будем сейчас либо чихать, либо кричать. Я не знаю, что не поставлю на паузу. А когда мы идем в жертву, я включу. Ну, знаешь, Юля! А тут... Итак, мы видим следующую жертву. Будьте здоровы! На этом наше видео пранк закончилось. Оно первое, конечно, неудачное. Да, мы просто попробовали, что это такое. Но это даже был не пранк, знаете, это была какая-то просто херня идти чихать на людей. Ну, потом, когда у нас появится 30 человек, думаю, что у нас будет нормально все. А еще мы, может быть, снимем пранк, как мы издеваемся друг над дружкой. Просто наш... Я думаю, вы такое ждете, что мы поиздевались друг над дружкой. Наш оператор немножко заболел просто. Да. Потому что у нее рука какая-то. Короче, подписывайтесь, еще раз говорю, подписывайтесь. Ставьте лайки. И мы вас очень-очень любим. И главное, пишите любые, вообще без разницы, какие комментарии. Все равно мы поставим вам лайк. И мы просто будем с вами общаться. И да, те, кто ставит нам лайки, мы ставим вам лайки. Что в Инстаграме, что ВКонтакте, то... Только вы... я знаю. У нас, правда, мало подписчиков, но вы напишите свой номер в комментариях, и мы вам позвоним и передадим привет в видео. Итак, всем пока!